древние времена эту площадь называли площадью стыда. И все из-за этого фонтана. Привет всем! Я нахожусь в исторической части Палермо. И сзади меня самый красивый фонтан Италии. А почему он вызывал стыд у древних палермитян? Я думаю, вы догадались. Как и каждый камень на Сицилии, фонтан имеет свою историю. Но я не об этом. Я просто хочу показать, как красиво вокруг меня. На площади находится церковь Святой Катерины. Чуть подальше в катедрале или церковь в стиле Марокино и театр Беллини. Просто полюбуйтесь этой красотой. Vittorio Emanuele.